Всем привет! Как мы знаем, в Альбионе можно использовать абсолютно любое оружие и броню, тем самым меняя свой класс. На данный момент в игре представлено огромное количество видов и того, и другого. И если вы недавно начали играть, то на ознакомление со всем этим многообразием может уйти довольно много времени. Но просмотр этого видео позволит получить базовое понимание о характеристиках и области применения различных элементов тканевой экипировки. Кстати, именно ткань является самой распространенной в игре броней. Два предыдущих видео были о латной и кожаной броне. В них относительно подробно я останавливался на общих характеристиках экипировки. Так что сейчас просто обозначу, что в колпаках, мантиях и сандалях есть пассивные и активные заклинания. Пассивные заклинания добавляют к параметрам одну или несколько характеристик, активные напрямую задают ваш стиль игры, так как именно ими вы по большей части взаимодействуете с другими игроками и мобами. Кроме того, каждый предмет экипировки имеет параметры, которые определяют ваш уровень максимального здоровья и энергии, и скорость их восстановления, резисты к различным видам урона и контроля, а также бонусы к эффективности скиллов вашего оружия. Непосредственно тканевая экипировка увеличивает максимальный уровень здоровья и энергии, причем абсолютно все виды экипировки, в том числе латные и кожаные, увеличивают этот параметр на одно и то же количество пунктов. А отличительная особенность тряпок заложена в торсе. И логично, что мантии дают ощутимо меньше защиты от вражеского урона в сравнении с кожей и практически не защищают в сравнении с латами, зато дают максимальный буст к урону от оружия. К примеру, самый дамажащий кожаный сет дает всего лишь плюс 30% к урону, а самая танковая мантия плюс 40%. Но перейдем к пассивным скиллам. Их, как обычно, 3. Упоминать о грузоподъемности в сапогах я сегодня не буду. И так понятно, что она увеличивает максимальный переносимый вес в зависимости от тира предмета. Тканевые пассивки представлены агрессией, увеличивающей весь ваш урон и исходящее исцеление на 3,5 или 8%. Концентрацией, снижающей время чтения заклинаний на 5,25 или на 11%. И эффективностью, снижающей расход энергии на 6% или на 12%. Величина усиления не зависит от тира предмета, а только от того, какой предмет мы рассматриваем. То есть капюшоны и сапоги дают усиление в 2 раза меньше мантий. Данное соотношение относится и к коже, и к латам. Только в них увеличиваются другие параметры. Активные заклинания можно разделить на 2 вида. Стандартные для всех видов тканевой брони и специализированные, которые меняются в зависимости от сета. В каждом предмете экипировки по 2 стандартных активных заклинания. В капюшонах это восполнение энергии и силовое поле. Восполнение энергии – стандартное заклинание абсолютно для всех видов шлемов, включая латные и кожаные. Восполняет энергию каждую секунду в течение 9 секунд на 19 единиц при использовании 4.0 неартефактного капюшона и на 40 единиц при использовании 8.3 артефактного капюшона. Сразу обращу внимание, что конкретные числа могут отличаться от того, что вы сейчас видите в игре. Второй активный скилл – силовое поле. Отбрасывает всех врагов в радиусе 6 метров от вас на 14 метров, игнорируя сопротивление контролю. И наносит от 155 до 332 единиц магического урона. В мантиях стандартные умения исцеление ран и ледяной щит. Исцеление ран, как и восполнение энергии, является стандартным умением не только для мантий, но и для курток и лат. Оно регенит хп и энергию по 6 и 5% от максимального запаса в секунду соответственно на протяжении 12 секунд. Применяется только вне боя. Ледяной щит – стандартное умение для тканевой брони, увеличивает ваше сопротивление урону в течение 8 секунд на 74 единицы при использовании 4.0 простой мантии и на 95 при использовании 8.3 артефактной мантии. Также щит отражает 15% от получаемого вами урона в противника в виде магического урона и замедляет всех атакующих вас игроков на 20% в течение от 1,9 до 3,9 секунды в зависимости от тира брони. В сандалиях стандартный для любой обуви бег дает 60% ускорение на 7 секунд, а энергичная пробежка увеличивает скорость на 100% на 3 секунды, при этом восстанавливает от 9 до 19 единиц энергии в секунду, опять же в зависимости от тира сапог.
Перейдем к специализированным сетовым скиллам. Для удобства я буду рассматривать полные сеты одного вида, но помните, что в актуальных билдах полные сеты никто не носит, обычно комбинируют вещи из разных сетов разных видов брони. Сет ученого по параметрам мантии является самым хорошо защищенным среди неартефактных, но дает всего 40% бонус к силе способностей. Умение в капюшоне энергощит создает вокруг вас энергетический щит на 5 секунд, который увеличивает броню на 100-126 единиц и повышает сопротивление магии на 26-33 единицы в зависимости от тира капюшона. А также каждый раз, когда вы получаете урон, то восстанавливаете от 37 до 75 единиц энергии, вновь в зависимости от тира предмета. Это один из лучших по эффективности шлемов в игре, и поэтому может с пользой использоваться всеми классами практически во всех активностях. В мантии ученого умение Маг-Болтун на 8 секунд ускоряет вашу скорость чтения заклинаний на 50% и снижает расход энергии на 70%. Это специализированное, но обязательное для некоторых билдов умение. Применяется либо в билдах с долгой кастующейся ешкой, типа посоха серы, либо где нужно сдать много относительно долгих и дорогих по энергии скиллов в короткий период времени, как во многих фростовских билдах. Сандалии ученого с умением бег с концентрацией увеличивают вашу скорость передвижения на 70% в течение 4,5 секунд, при этом вы становитесь невосприимчивы к оглушению, обездвиживанию и замедлению. И плюс ко всему вы восстанавливаете от 6 до 11 единиц энергии в зависимости от тира каждые полсекунды. Правда, во время использования невозможно использовать другие умения, но его можно отключить повторным нажатием. Одни из самых массовых по применению сапог в игре, практически обязательны для всех тряпок в ЗВЗ, но и в остальных активностях очень часто используются. Сет клирика по параметрам мантии дает немного меньше защиты, чем сет ученого, но бустит урон уже на 45%. В капюшоне активное заклинание «Ледяной блок» делает вас полностью невосприимчивым к урону на 4,75 секунды. Заклинание является поддерживаемым, его можно использовать во время оглушения или безмолвия. При нахождении в блоке вы не можете использовать какие-либо свои умения, но можете отменить поддерживание. Также, пока вы в блоке, получаемое исцеление снижается на 50%. Капюшон довольно популярен и может использоваться в любых активностях, так как дает долгий и эффективный сейв, но очень часто уменьшает мобильность, это нужно учитывать при его использовании. Мантия клирика имеет скилл «Бессмертная душа». При применении у вас есть 1,5 секунды, чтобы получить урон. После получения хотя бы одной тычки на вас накладывается бабл, делающий вас невосприимчивым к урону на 3 секунды. Также в эти 3 секунды весь ваш урон и исходящее исцеление увеличиваются на 30%. Это, наверное, самая популярная мантия в игре, используется не только хилами и РДД, но и мили ДД зачастую используют ее во всех игровых активностях. Сандалии клирика с умением телепорт позволяют мгновенно телепортироваться максимум на 10 метров. И используются, как правило, на небольших аренах, хилами или ДД с большой дальностью атаки. Последний неартефактный сет Чародея. По параметрам мантии наименее защищенный, но и в то же время самый дамажащий, с бустом урона в 50%. В капюшоне умение Яд. После прожатия у вас есть 15 секунд на то, чтобы ударить противника автоатакой, тем самым накинув на него дот, который в течение 5 секунд нанесет противнику от 390 до 800 урона в зависимости от тира предмета. Может использоваться в гангах, дуэлях и small scale PvP, но лишь в некоторых спецбилдах. Мантия чародея имеет заклинание «Щит очищения». Щит действует 4 секунды, повышая ваше сопротивление урону на 59-75 единиц, и плюс к этому каждый атаковавший вас противник теряет все положительные эффекты, кроме периодического исцеления. Мантия супер популярна в дуэлях и нередко используется дамагерами в small scale PvP. В сандалиях чародея умение отложенный телепорт. Неожиданно телепортирует вас максимум на 15 метров с задержкой в 1 секунду. Используется в основном некоторыми танками в ЗВЗ и хилами и дамагерами на кристалках. Королевский сет первый в линейке артефактных. По параметрам брони является аналогом мантии клирика с чуть улучшенными показателями защиты. Колпак имеет активное умение «Вечный источник», который снижает до нуля расход вашей энергии в течение 15 секунд.
Используется, как правило, дамагерами или хилами на фарме, в частности в авалонских данжах и в ХЦЕ. Довольно редко некоторыми классами используется также в разных PvP активностях. В королевской мантии заклинание «Волшебная руна» создает у вас под ногами область радиусом 5 метров на 6 секунд, внутри которой вы и 6 союзников получаете баф к урону и силе исцеления, плюс 5% в 1 секунду. А также у вас и союзников снижается время чтения заклинаний на 10% в секунду. Баф стакается 6 раз, при полных стаках увеличивая урон на 30, а скорость произношения заклинаний на 60%, и действует 5 секунд после выхода из области. Используется дамагерами и саппортами исключительно во время группового истребления мобов. Королевские сандалии с умением «Безрассудный бросок». Скилл в течение 7 секунд увеличивает вашу скорость передвижения на 75% и весь ваш урон на 20%, при этом снижая защиту на 13%. Навык можно отменить. Используются прокачанными и умелыми ДД в ЗВЗ, а также при фарме, в Small Scale PvP и реже на гангах. В целом довольно популярные и эффективные при правильном использовании сапоги. Рунный сет друида по параметрам брони схож с сетом ученого, но так как артефактный, имеет немного лучшие показатели выживаемости. Баф к силе способностей плюс 40%. В колпаке заклинание «Круг вдохновения» создает под ногами круг радиусом 4 метра на 5 секунд. Внутри области вы и все союзники восстанавливаете от 13 до 26 единиц энергии в секунду, в зависимости от тира капюшона. Крайне полезен во время фарма и практически обязателен в авалонских данжах для саппортов и некоторых ДД. Мантия друида с навыком «Неумолимая мощь». При применении заклинания у вас есть 10 секунд, чтобы применить любое умение, которое наложит баф увеличения всего вашего урона и исцеления на 6%. Применяя дальше скиллы, вы начинаете настакивать баф, который действует 10 секунд и позволяет бустануть урон и лечение на 36% при полных стаках. Мантия используется в авалонских данжах, ХЦЕ и на кристалках, РДД и хилами. В сандалиях заклинание «Ледяная поступь» увеличивает вашу скорость передвижения на 30% в течение 5,5 секунд. При этом вы оставляете за собой морозный след, который остается на земле в течение 2,2 секунды. Враги, наступившие на след, замедляются на 80% на 2,5 секунды в случае с 4.0 сандалиями и на 5 секунд при использовании 8.3 шедевра. Данный вид сандалий используется довольно редко, обычно в Small Scale PvP некоторыми милишниками. Дьявольский сет с бафом к силе умений в 45%. По параметрам брони является улучшенной версией сета клирика и королевского. Колпак с умением чистка. Это незаменимая вещь на ганге, так как снимает все положительные эффекты с выбранного врага через 0,4 секунды на максимальном расстоянии 9 метров. Дьявольская мантия за счет своего заклинания также супер популярна на гангах и в ХГ 2 на 2. И это умение «Аура страха» создает вокруг вас ауру радиусом 4 метра на 2,8 секунды. Попавшие в ауру враги получают дебаф «Страх» и теряют управление над персонажем на 1 секунду, после чего получают иммунитет к ауре на 1,2 секунды. Дьявольские сандалии с заклинанием «Смена позиции» позволяют вам поменяться позициями как с противником, так и с союзником. Действует максимум на 8 метров. При смене позиций у противника прерывается чтение заклинаний. Данные сандалии не пользуются популярностью, но применяются на аренах, кристалках и прочих ХГ в специальных сетапах. Реликтовый артефактный сет культиста. По параметрам мантии дает бонус к урону 50% и обладает лучшими параметрами для выживания по сравнению с сетом чародея. Колпак культиста имеет заклинание разложения души. Умение проклинает выбранного врага на 7 секунд через 0,2 секунды после наложения. Если противником является моб, то ему в течение действия проклятия наносится суммарно от 88,4 до 1800 единиц урона. Если же целью является игрок, то он получает по 126 магического урона в случае с 4.0 колпаком всякий раз, когда автоатакует либо применяет любое умение. Если же используется 8.3 шедевральный колпак, то урон увеличивается до 257 единиц за применение. Используется колпак только по ситуации, и эти ситуации, как правило, происходят в дуэлях, либо караптах, но и опять же арены, кристалки и ХГ.
Вообще, вовремя кинутое на хила проклятие может затащить вам катку. В мантии культиста скилл левитация. При применении восстанавливает вам по 7,5% от максимального здоровья и по 5% от вашей максимальной энергии каждую секунду. Заклинание является поддерживаемым и действует 4,5 секунды. Во время действия навыка у вас также увеличиваются сопротивление урону на 126-160 единиц в зависимости от тира. Из-за того, что реген легко можно сбить, в PvP практически не используется, но в PvE очень популярный небюджетный вариант экипировки для хилов и заливок. Сандалии культиста и заклинание Гниющая земля. По механике очень похожи на ледяную поступь в сандалиях друида. Вы также ускоряетесь на 30% в течение 5,5 секунд, оставляя за собой след на 2,2 секунды, попав в который противники получают дебафы, а именно на 3 секунды у них снижается сопротивление урону на 38-49 единиц в зависимости от тира предмета, и снижается получаемое исцеление на 20%. Применяться могут в любых активностях, но требуют определенных навыков. И наконец, авалонский сет чистоты. Абсолютно уникальный по параметрам мантии сет, так как он дает совсем немного больше выживаемости, чем сет культиста, но бустит силу умений на целых 58%, на 8% больше, чем самые дамажащие сеты чародея и культиста. Заклинание в капюшоне. Луч Авалона выпускает по прямой линии луч длиной 22 метра, который сбивает врагам каст заклинаний и наносит от 336 до 685 магического урона, в зависимости от тира и качества предмета. Используя этот колпак, вы получаете еще один активно наносящий урон скилл, в дополнение к уже имеющимся. Таким образом, может использоваться дамагерами и не только в любой ситуации. Но больше распространен в small scale PvP и на аренах. А еще он великолепно выглядит. Мантия чистоты с активным навыком выброс энергии. При применении вас окружает щит радиусом 3 метра на 5 секунд, который дает вам невосприимчивость к эффектам принудительного перемещения. Это отталкивание, подбрасывание и так далее. Плюс к этому враги, коснувшиеся щита, отбрасываются на 12 метров и получают от 52 до 105 единиц магического урона. Очень сильное умение, и мантия используется в small scale PvP хилами и, как правило, РДД. Сандалии чистоты с заклинанием полет позволяют увеличить скорость передвижения на 50% в течение 3 секунд. Плюс вы становитесь невосприимчивы к обездвиживанию и замедлению. Но так как полет является поддерживаемым скиллом, 3 секунды вы не можете применять другие умения. Но в то же время перезарядка навыка всего лишь 10 секунд. Сандали не являются метовыми ни в одной активности, но вполне могут применяться в small scale активностях некоторыми классами. На этом мы разобрали абсолютно все виды брони в Альбионе. Надеюсь, эти 3 видео вам помогли немного получше освоиться в этой игре. Если это так, то поставьте лайк в знак благодарности. Если просмотр оказался пустой тратой времени, то кликните дизлайк. Ну и в любом случае, подписывайтесь на канал,